Сдувает с трассы. Экстремальный рейс в метель. Ничего не видно, ночь, и ветер такой силы, что прицеп коллеги впереди просто сносит на обочину. Бля. Зато я вижу, блядь, прицеп хотел обогнать тебя. Выправлять палату, выправлять. Боку машину. Видимо, сносит. Давай, колгас, выправляйся. Бля, вот как дует, а. Пацаны, аккуратней, осторожно, Главное, стрижка идет повнимательнее. справа далеко. Молодчик, время.